Не зря на соревнованиях дают, то есть эту технику, она в принципе самая сложная, так как у нас редко когда получается проработать с нескольких ракурсов. Мы первоначальный подъем поднимаем либо по диагонали, либо вот таким вот образом. И соответственно, если у нас низ, то мы не можем заглянуть вниз и работать отсюда. Я уже сказал, да, то есть если у нас края детали или низ, как минимум съем, либо просто снять обшивочку и отработать уже через технологические отверстия. Здесь наша задача отрабатывать и по диагонали, и с этого ракурса. Иногда можно просто, если у нас в нижней части находится повреждение, подъем производим с этого ракурса, а забиваем с противоположного, чтобы оба ракурса у нас контролировались.